настоящее время мы видим, как у определенной части населения сформировался надэтнический менталитет толпы, как выразилась одна наша замечательная журналистка. То есть это такой менталитет, который чужд традиционному менталитету, культуре чеченцев. Во-первых, это контроль массового индивидуального сознания. Причем контролировать это наше сознание пытаются совершенно разные группы, совершенно разными методами – политическими, религиозными. А чаще всего совмещая и то, и другое в одном флаконе. Существует убежденность в правоте определенной доминирующей группы, а не личности. И это вообще понятие, что отдельная личность неприкосновенна. Часто умственно отсталые люди будут указывать ему, что ему делать, как ему быть правильно религиозным, как ему быть настоящим чеченцем и так далее. И у этой части населения крайняя нетерпимость к людям, которые думают по-другому. Говоря более простым языком, безнадежная недоразвитость. Во-вторых, эта часть общества сильно ориентируется на престиж и идет к своим целям, ненасытно потребляя, при этом не желая вкладывать ни труда, ни творчества. И в-третьих, наша беда – социальное иждивенчество. Никто не хочет брать на себя ответственность. А если есть какие-то социально активные люди, то они дают им советы, как нужно правильно делать, что им нужно делать. Но сами при этом вместо того, чтобы присоединяться и поддерживать, остаются в стороне. Но они лучше всех все знают. Ну и завершаем мы этот список склонностью к агрессивному поведению, к озлобленности даже по отношению к незащищенным людям, к ущербным группам людей. С другой стороны, радует, что у нас есть много прекрасных людей. Проблема только в том, что они все по отдельности. Все может измениться, если они станут сотрудничать, если мы станем одним слаженным организмом, ценя и уважая друг друга. Читая комментарии, я заметила два основных настроения. Как раньше уже не будет, первое настроение. И второе, и что же нам делать, чтобы улучшить ситуацию? Во-первых, у нас может быть лучше, а не как раньше. Потому что, несмотря на развитое общество в прошлом, там все-таки была террористическая советская власть, которые сменили и доделали их работу религиозные фанатики. А сейчас мы можем на своем горьком опыте анализировать наш опыт, ошибки, изучать, как устроено нормальное, здоровое общество и пытаться сделать все, что в наших силах.